Самая большая разница между деньгами и временем в том, что мы всегда знаем, сколько у нас денег, но никогда не знаем, сколько у нас осталось времени. Поэтому цените каждый момент своей жизни. Жизнь — это сейчас. Нет никаких потом. Я тебе говорю, как Мишка ноги дал. Короче, медведь. Косолапый чухает от нас. Эй! Подожди, салам ход кину! Йоу! Мишка! Я тебе говорю, как Мишка ноги дал.